Здравствуйте, меня зовут Ирина Бьорна, и я пишу стихи. И сегодня я написала стихотворение, которое называется «Майский ветер». И сейчас я его вам прочитаю. Холодный майский ветер за окном был еле слышен. Он тихо плакал, как в саванне плачут динго, и земли под корнями старых пьяных вишен. Засыпал он душистым пухом розовых фламинго, а на пруду лягушек шумная фиеста тепло к себе всю ночь звала настойчиво, любовно, и только белая магнолия невеста кружилась в танго с ветром до утра, покорно, обреченно. Ирина Бьорна, 13 мая 2013 года в 16:23. Спасибо, встретимся в следующий раз. До свидания.